Всем привет! Мы собираемся ехать на работу. Так, Зев, сидеть, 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 говорю. Почему не слушаешься? Так, сидеть. Очень сильно хочешь, понимаю. Иди кушай. Тёма убирает снег. Нас опять за ночь навалило. Сугробы. Хотела чего показать. Смотрите, что вчера делала. Вечером пришла, очень было темно, поэтому я не стала ничего снимать, все равно ничего не видно было бы. Я здесь все расчистила, вот, тропинку. Боня, хватит меня кусать. Вот. Боня тут уже бегала. И вот сделала такую кучу огромную. Я собираюсь тут потом построить дом. Он такой: Боня, ты чего тут писаешь-то? Бесстыжая. Около домика будущего. Вот такая вот куча. Я ее так утрамбовала немного лопатой. Я еще хочу потом, снега побольше поднавалит. Я еще понакидаю, побольше сделаю. Боня. Это что такое, Бонечка? Ты что делаешь-то? В общем, и будет здесь у меня потом, я буду снимать потом, как я здесь буду делать. Ну, туда выкапывать вглубь буду. Получится потом такой небольшой, как чум, что ли, или как они называются-то. У нас собака с ума сходит. Ты так рада, что тебя на улицу выпустили, да? Все, тихо, Монька, тихо. Так что вот так вот. Побольше кучу еще сделаю, чтобы можно было побольше изнутри там вырыть. Так ты чего? Пойдем, Боня. Буду снимать потом. Будет у нас прямо перед окном домик стоять. Не знаю, что получится, ни разу не делала. Ну, помню, когда-то маленькая была, строила, но мы маленькие домики строили там. Надо, чтобы он еще утрамбовалось по-нормальному. То сейчас снег такой рыхлый, рассыпчатый, и все равно ничего не выкопать. Надо подождать. Нифига себе, тут Тёма как расчистил. Офигеть. Какой умничка. Все убрал. У нас на улице сейчас минус 15 градусов. Вроде я посмотрела погоду. У нас больше морозов таких сильных прям не ожидается. Ну как, будет еще пару дней, там минус 25, минус 30 и все. А потом уже у нас погода будет минус 10, вот так вот. Ладненько, мы пойдем собираться. Уложить надо еще инструменты все найти, которые нам необходимы сегодня. Сегодня мы едем на офис. Проверим, как там мы вчера стену покрасили. Если надо будет, то еще раз подкрасим. Все, наверное. Шлепок. Шлепок. Да, конечно, сейчас, потому что такие пошли эти дни снежные. Утром снег убираешь. Награться хочет. Ты такой мальчик хороший. Еще так глазками на тебя посматривает. Хорош. Ты посмотри, как он смотрит на тебя. Брусочек. Белочки такие торчат. А так он лучший песик. Лучший песик. Да? Ой, ты лапки не сломай себе. Прыгаешь вот так. Че вот придумал, да, такое прыгать? А ты давай сюда прыгай. Прыгай сюда. Бонечка. А он не дает, ей сразу же заваливает. Он думает, ты так не должна делать, только я так должен делать. Танцуй. Ревнуля ты, Зевс. Боня, Ревнулечка. Зевсику сейчас у нас 11 месяцев. У меня есть видео первое, даже как мы его купили и ехали вместе с ним вот домой. С маленьким таким. Но он еще там такой двухмесячный был. На руках у меня в машине сидел. Как-нибудь потом, может, выложу на YouTube. Смотрите, у меня есть какой цветочек. Мне бабушка дала маленький такой тросточек. У меня вот из-за тросточка уже такой цветок вырос. Может, кто знает, как вообще он называется?
Я без понятия. Хотела в интернете почитать про него и даже название не знаю. Такое вот. Он вроде как должен будет цвести летом или весной. Не особо разбираюсь в цветах. Возьми. Килану, боже, маленьких штук нету. Вот, да. Ой! Выпала. Блин, у меня рука одна занята. Так. Чего? Чего? Чупсик. Мы собираемся на работу. Собираем весь материал, инструмент нужный. Так, стой. Это что такое? Тебе лишь бы чего-нибудь стащить, да, Зясик? Тебе надо какую-нибудь палочку дать, да, поиграть? Пойдем какую-нибудь палочку найду. Пойдем. Нет, я знаю, что мои рукавицы хочешь стырить, но нет. Зевс, нет, нельзя. Нельзя рукавицы. Да, Зевс, дай пройти, я хочу палку тебе дать. Сейчас посмотрим в бане какую-нибудь тебе. Так, палку Зевсу. Вот, на такую палку тебе. Иди грызи. Любитель палочек. Радости-то столько у него. Зевсушка. А тут, скажи, вообще погрызть нечего. Зевсунька. Все, доволен. У нас осталось, короче, бензина на 14 километров. Пипец. Ты еще хотел заехать туда на работу сначала. Мы бы точно бы потом... Если бы заехали, мы бы там бы и остались. Да, нам бы пришлось попросить кого-то бензина нам налить. Вот смотрите, какая у нас заправка получается. Машины стоят вдоль как бы 4 колонки. И можно подъезжать. Но они неправильно стоят. Вот смотри, да? Вот сейчас стоит машина. Вот нет бы ему вот сейчас... А он сейчас будет мешать другим, смотри. А вот там 2 колонки. Вон белая стоит тачка. Да, там вот еще можно. Можно по диагонали. А он едет туда? По диагонали надо вставать. Он едет туда, заправляться. Нет, он сейчас... Или сюда? Сзади там шпяк. Ну блин, а что там? Там же тоже можно заправляться. Почему там он не встает? Там уже можно заправляться. Как я тебе говорю. Почему? Реально, 2 занял колонки. Ты туда хочешь стать? Конечно. Тупые. Вот так вот, смотри, как правильно делается. Все, заправляемся. Стали бочком. Сколько у нас бензин получается? Стоит? Где? Вот чек. Литр бензина. А цена за литр 47 рублей. 19 копеек. Нифига себе, он что, подорожал? Подорожал, да. Так это еще, получается, тут со скидкой какой-то же, да, или без? Нет, это без скидки. А, у нас накопительная, да. Ну да, подорожал, значит 47 рублей. Приехали уже. Куда бежал? Сейчас посмотрим. Высохла краска. Если нормально высохла, не надо подкрашивать больше, то мы только плинтуса присверлим и все. А если надо подкрасить, то мы тогда только подкрасим сегодня. Плинтуса завтра тогда сделаем. С ноутбуком идем. Сейчас буду видео на YouTube загружать. Фух. Вроде не курю, а подниматься что-то тяжело. Кстати, как ни крути, но вот эта куртка, она все равно теплее, чем новую, которую я купила. Может, из-за того, что она такая вот большая, воздушная, из-за этого в ней теплей. Я говорю, куртка вот эта теплей. Понятное дело. Потому что она воздушная. Чем какая? Чем которую я новую купила. Новая какая? Зеленая с розовым капюшоном. Она-то тоненькая идет. Хоть там и синтепон, но... А это вот воздушная такая, большая.
Если мы хотим еще съездить в Малые Карелы, либо в Мечку на горках покататься, так по-любому ее одевать. Посмотрели мы, там стена все хорошо высохла. Сейчас вот иду мыть валики. Лоток да валики надо помыть. Мужской туалет уж я не рискну заходить. Пойду на 3-й этаж, женский. Вот эти валики, кстати, мы очень сильно бережем, потому что такой валик стоит 500 рублей. Вот эти вот сами вот штуки тоже очень дорогие. Тоже где-то около 400-500 рублей. Так что надо постоянно мыть, не запускать. Вот этот тоже не дешевый, хоть и маленький такой, тоже около 250 рублей стоит. А это я. Все намыла. Сейчас там Тёма уже, наверное, плинтуса прибил. Лестницы такие же, как в школе. Я вот здесь загружаю видео на окошке. У нас тут инструмент. Надо сейчас будет это все забрать. Машину за раз, наверное, не унести, так придется несколько подходов делать. Загрузилось только 28%. Все, ребят, все, мы там все доделали. Едем в Леруа Мерлен. Шпаклевку и шкурку сейчас купим. И поедем на левый берег. Паутинка у нас там тут есть? Дорабатывать камин. Все, приехали в Леруа Мерлен. Сейчас мы снимем денежки, нам надо за Почта-банк заплатить. Так, мне нужны перчатки. Обычные перчатки. Где они у нас? Вот. Размер нужен. Эска, блин. Эска. Нету эски. После эски у нас что идет? Эмка, да? Значит, эмка. Вот паутинка нам нужна такая. Мы ее покупать не будем, так как у нас есть. Мы заказчику свою отдадим. Вот. Потому что она у нас лежит, все равно она нам не нужна. Армирует слой. Вот этой вот паутинкой мы сейчас будем камин делать. Это для того, чтобы не было микротрещин, потому что будет стенка покрашена. Если вдруг какая-то трещина образуется, вот эта паутинка, она ее сдержит. Что тут волокна такие маленькие. Угу. И это будет все в растворе. Он мне купил такую досочку. Я еще не купил, сейчас купил. Ну, сейчас заплатим, да. Такая прикольная. У меня моя уже все напополам разошлась. Нам надо короткий брусочек, чтобы сверху над камином, где потолок, туда его просунуть и подшкурить так, чтобы ровненький был край. Тонкий, да, ведь нужен, получается. Тонкий. Что-нибудь типа такого может. Это вообще уголок. Смотрите, какая звукоизоляция. Сейчас не слышно ничего. Закрываешь и тишон. Закрываешь и тишина. Брусочка мы пока никакого не нашли. Сейчас надо нам купить шпаклевку. Правильно говорить шпатлевка. Шпатлевка. Шпатель. Да, как шпатель. Проверочное слово шпатель. А я всегда говорю шпаклевка, блин. Никак не могу научиться запомнить, блин, вот это слово. А вот здесь, смотри, финишная шпаклевка. Почему? Мой, это есть шпаклевка, это шпаклевать, проверочное слово. Да как тогда? В смысле? Шпаклевка. А как тогда? Шпаклевка. Смотри, тут а здесь шпатлевка. Тут шпаклевка. Может, это ошиблись? Ну, не знаю. Что за фигня? И везде, причем на всем этом ротбанте написано. Здесь смотрим тоже шпатлевка. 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 Короче, везде шпатлевка, а тут шпаклевка. Кто знает, напишите, почему так. Берем эту. Короче, робим пасту. Это финишная шпаклевка толщиной до... Что-то не написано. От 0,2 до 2 миллиметров. Как раз нам такая и нужна. Так, теперь выбираем шкурку. Теперь нам надо шкурку взять. Нам нужно маленькую. Фракция должна быть, я думаю, где-то около 800
Подожди, 800. Подожди, 800. О, Он должна быть мелкая. Это не та. Это 180. Вот. перепутали тут. 800. Нет, это не 800. 800. Почему она мелкая? Нет. Что нет-то? Вот 400 есть. Надо, значит, 1500 брать. Вот это вообще, посмотри, какие мелкие. Это даже не шлифует, а гладит. Не 800 нормально будет? Мне кажется, нормально. Ты тут уже пальцы свои, смотри, сошкурил. Кожу сошкуриваешь, Тёма. Все, мы приехали уже на работу. Я вот сейчас вот расстилаю клеенку снова. Я буду грунтовать. И потом будем шпаклевать и накладывать уже сетку. Тёма вот брусочек вырезал такой. Для того, чтобы, видите, вот самый край. Там надо будет как-то подшкурить, чтобы ровненько было. Вот Тёма вот такую вот купил штучку. Специально, чтобы там сделать ровный край. Сейчас шкурку намотаем на нее и подшкурим и там. Я сейчас проклею скотч по периметру. Вот здесь вот так вот. Чтобы клеенка не задиралась. И пол не запачкался. Завтра еще будем увозить этот диван. А вот этот диван Тёма будет завтра собирать. Тут новый диванчик. Такой у нас сегодня обед. Тёме котлетки и макарошки. Такие вот. А у меня рис с курицей. Вроде ничего, да, Ну, вроде все размокло. Можешь есть уже. Тебе нужен майонез? Ну давай капнем. Давай, как котлетки тебе. Они чисто из свинины. Там морковка, свинина и яйцо. А, еще лук. Ну такие старые котлеты. Давнишние? Нет, это без курицы. Без куриного филе. Да? Да, чисто одна свинина. Ну, вроде бы. Не. Нет, Курицей? с курицей точно? Ты же перепутала. Старые котлетосы. Ну, суховато немножко. Ну, больше филе, да, куриное. Я больше не буду добавлять филе. Буду теперь чисто только из свинины, либо из свинины и говядины делать. Вот. Обед русского мастера. Тёма любит макарошки кушать. Такие вот. Рис не очень любит, а вот Нормальный макарошки бич. любит. Бич. Покушали уже. Сейчас решили отодрать старый скотч. Потому что он наплывы такие. Чтобы ровненько зашпаклевать, лучше сейчас по новой приклеим. Все, скотч проклеили. Там сверху положили картонку. Здесь тоже проклеили. Все, сейчас пойду грунтовать, помогать. И потом будем накладывать паутинку. Все, прогрунтовала. Сейчас подождем, немножечко подсохнет. Все, уже подсохло так. Все, хорошо. Тёма уже зашпаклевывает. Надо быстренько доделать, пока не подсохло, чтобы наложить паутинку. Она, кстати, колется еще. Там же она как из стекловолокна, получается, сделана. А будем чесаться. Вот так вот всю полностью стену намазываешь от начала до конца. И потом прикладываешь паутинку и проглаживаешь. Вот так вот накладываем. Сейчас Тёма прижимает ее. На, держи шпатель. Так, мне надо этот быстрее. Чего? Это. Честно, вот этой ситуации первый раз делаю. Паутинку-то? Да. Ну, мы обычно обои клеим вместо паутинки. А тут, так как тут камин, мы решили делать паутинку. А так обычно обои под покраску клеим. Так, теперь как везде.
Главное, чтобы хватило вот этого вот ведра, потому что больше у нас нет. Нахлёст, да, будет на угол? Наверное, то сделано. Так тоже, я считаю, и углы будут тоже крепкими. Вот это сейчас делаем. К завтрашнему дню оно все подсохнет. Мы сошкурим лишнее, чтобы было вообще все ровненько, гладенько. И сверху уже потом будем грунтовать и покраска. Наложили мы паутинку. Горло все першит, все чешется, колется. Что-то получается, даже очень неплохо. Мы решили, что еще будем слой шпаклевать. Так как у нас закончился, вот полное ведро ушло. Сейчас вот мы еще нашли еще одну шпаклевку. Ну, в принципе, можно сказать, почти то же самое. Тоже она такая же жидкая. Тоже жидкая шпаклевка. Сейчас на второй слой будем делать. Ну, неплохо, неплохо. Я рада. Мне нравится. Вон как паутинка выглядит. Такая сетка. Да, но она так колется. Это вообще у меня сейчас все горло першит. Ну все, мы на один раз зашпаклевали. Еще когда шпаклевал, несколько раз по потолку шпателем провел. Думал, капзда, короче. Потолочек переделать придется. Но нет, обошлось. Ну, пока пьем кофе. Ждем, когда подсохнет. В принципе, уже начинают подсыхать. Все, мы сейчас собираемся шпаклевать на второй слой. Уже все высохло. Нормально. Нормально? Такие булочки там будут ровненькие, Да, угол вообще огонь. Дай мне ногу. Тёма, а то мне до нога затекла, Тёма. Это нормально вообще или как? Ему вообще говорить нельзя, что у меня ноги затекают. Он начинает сразу же их ломать. Ты чё? Пипец, блин. Сразу же нога отошла. Кого колики ног бывает, когда ты сидишь? Зашпаклевали мы на 2 слоя. Принесла вот переноску. Сейчас будем подсвечивать. Пройдемся еще вот так вот. Со светом включенным. И посмотрим, где может где-то тут какие-то места не зашпаклевались. Вот так вот. Берем и проверяем. Где какие места есть. Вроде как нормально. Вроде как все зашпаклевано. Да, все сошкурится. Это стоит. Это да, это тут сошкурится. Вот это вот. Ну все, так вот получилось. На 2 слоя зашпаклевали. Завтра придем, будем шкурить. Ребят, я иду платить за кредит в Почта-банк. Надеюсь, тут открыто. Да? Ящик работал. Ну все, мы приехали домой. Зевсик, любимчик наш, кушает. На дворе у нас темнота. На этом я заканчиваю наш влог. Завтра будет следующий день. Я думаю, будет все супер. Все, всем пока.